Итак, оп. Привет, друзья. И хотим показать нашу новую работу. Она закончена давно, но интерьер доделывали. Тут уже практически готовая обстановка. Это печь отопительная с духовкой, ну и облицованная изразцами. В большей степени получилось, наверное, каминопечь, чем печь, потому что, пожелание было максимально расширить дверь топочную, чтобы визуально при таком вот интерьере, это кухня-гостиная, большая, современная, чтобы у дивана можно было наслаждаться огнем. Ну и в то же время функция печи, это у нас там с каналами все, то есть аккумулирующее тепло, то есть она реально нагревается, это не камин, в котором улетает все тепло в трубу. И задача была стилизовать печь в русском стиле, в старорусском стиле. И вот, вот такое вот видение заказчик, дизайнеры посчитали уместным в данном случае. Тут использовались тоже новые элементы балясинки такие. Вот именно этого размера, именно такого формата мы не использовали. Для нас, как строителей и инженерного отдела, это была дополнительная ложечка дегтя. Ну, в общем, все достойно, красиво получилось. Такое вот панно, да, там отдельные уделили внимание дымоходу. На самом деле такой объем для дымохода не обязателен. Там визуально кажется, что мы упираемся в балку, да, и несущая нагрузка. На самом деле труба здесь мы, чтобы не нагружать фундамент, у нас здесь были сложности с фундаментом, мы его усиливали. Вес печи там больше 5 тонн. И если делать кирпичную трубу, нагружаем дополнительно. Было принято перейти на изолированную, утепленную или сэндвич-трубу. И уже она более долговечная, более качественная. В общем, труба там намного меньше, но для симметрии, для композиции, полноты композиции была задача именно вот такие пропорции сделать. Проходка скользящая, естественно, у нас там дом хоть и каркасный, но на усадку дома все равно мы оставляем запас, поэтому там скользящая проходочка. Верх там тоже будет подкрашиваться, декорироваться, еще не все закончили. И что у нас еще тут? Акцент, мало того, что это печь, мало того, что это там каминопечь, тут еще духовочка. Духовочка у нас вся из шамота. Сделаны там ребята грамотные, печнички, все продумано. Ну, так еще в эксплуатации она не была, ничего не готовили. Не знаю, будут готовить, нет, потому что кухня там в другой стороне, а это в другой стороне. Но, тем не менее, могут в горшочках или какие-то блюда готовить. Здесь для удобства есть термометр. И можем понимать, какая температура внутри духовки. Так, дверка у нас заказная. Давид, привет. Это наш хороший друг-товарищ. Занимается коваными изделиями. Не один объект мы сделали. Тут регулируемая шторка с подачей воздуха. И мы просили Давида, чтобы он нам делал поглубже посадочную часть, чтобы дверка была устойчива и фиксировалась жестко, и это было долговечно. Потому что вот это больные места, печная фурнитура в процессе эксплуатации расшатывается. Вот у нас посадочная часть, тут порядка 100 миллиметров. Естественно, это все проложено там калиновой ватой, коэффициент на расширение. В топке у нас щелевой вторичный дождик, и уходят каналы на отопление по большому кругу. То есть тут у нас есть летний ход для удобства растопки. И дальше мы переключаемся уже на печь, когда уже организовалась тяга. Также у нас здесь организован приток воздуха. Вот таким вот у нас способом
Там клапан герметичный. Там температуры невысокие, наоборот, с улицы идет. Поэтому там клапан с силиконовым ободочком. Он герметичен. То есть, если с дымоходом у нас наоборот не герметичный, чтобы было движение воздуха, даже если не догоревшие угли и закрыли задвижку, чтобы люди не задохнулись, да, то тут наоборот герметично, чтобы не в период не эксплуатации печи не поступал холодный воздух. Ну, прочистные дверки, стандартно. Все, в процессе эксплуатации со временем накапливается сажа, чтобы можно было почистить и обслужить. Также у нас симметрично и с той стороны, снизу, сверху дверки. Так вот, про изразцы. Каждый этот изразец – это роспись вручную девочки-художницы. Роспись там одинаковых. Ну, они очень похожи, но они не одинаковые. Это вот реально каждая как бы отдельная история. Никаких клише, никаких шаблонов, никаких трафаретов не используется. То есть это сугубо творчество. Вот даже панно, как бы в этом и есть сложности, потому что где-то там вот даже легкие нестыковочки имеются, как бы, но это вот потому что ручная работа. Тут есть спор, как бы ручная работа это идеально хорошо, или там ручная работа все-таки есть поблажки на неточности какие-то. Ну, в изразцах, наверное, все-таки делаются поблажки на какие-то неточности. Как говорят, изразцы кладут нарочито небрежно. Мы их кладем ровно, но за счет собственной геометрии они, получается, немножко вот где-то геометрия кривовата, где-то такие вот перепадики имеются. Но в этом и есть прелесть, потому что, опять же, в разговорах с дизайнерами, с заказчиками, многие говорят, нет, что вы, я не хочу такую вот, ну, а-ля фабричную плитку, которая будет выглядеть вот устойчивое выражение, как в санузле. И в этом выгодное отличие изразцов, что они вот... В общем, мы кладем их аккуратно, но за счет собственной геометрии они получаются немножко... То есть поэтому нарочито небрежно, вот оно так получается само. Также с изразцами сложность работы в данном случае в том, что это печь. Печь кирпичная. И у нее есть термические расширения, когда кирпич, ну, при нагревании он, ну, расширяется, то есть она немножко подвижная. То есть, да, мы ее построили, дали ей подсохнуть, подсушили, дали устояться. Ну, то, что печники знают, и кто работает с печами, что в процессе глина усаживается, печь усаживается, ну и дать возможность выйти влаги. Так вот, после просушки печи мы приступили к облицовке. И для того, чтобы изразцы сидели на местах надежно и долговечно, мы используем специальную сетку армирующую, которая дополнительно создает такой панцирь. И даже при движении кирпичей минимально, как бы, да, у нас изразцы все-таки на этой сети остаются как дополнительный источник жесткости. В данном проекте у нас около 1500 единиц изразцов в различном виде. Ну, это большой объем и такая трудоемкая работа. Тут нам приходилось леса городить, выстраивать, но мы справились. Ну, в общем, красиво получилось. Так, и эта работа у нас была в коллаборации с нашими друзьями. Молодые, успешные, талантливые ребята. Компания Архиплюс, Вадим. Подходи, дорогой, давай вспомним, как это у нас все начиналось. Еще раз привет. Добрый день подписчикам. Итак, Вадим, давай вспоминать, как у нас все это происходило. Вы в принципе, проектировали этот дом с самого начала, и вы потом же впоследствии его и строили. Дом, вот, в двух словах я скажу, прям интересный, колоритный. На входе такая русская избушка, резное дерево, там тра-та-та, прям он такой вот старинный-старинный, и два современных таких пристроя справа-слева, ну, современные помещения, оно, ну, видно. Класс, вот это все коллаборация такая. Тут, если позволишь, ставлю там и не только печь эту
игру тоже поддерживает, что немножко отсылка к старине, потому что все-таки роспись Деревянский дом. и современный дом. И также проходную игру, то, что говорю, была заказчица тут очень большая, молодец. Она говорит, а давайте сделаем так, как будто был дом, пришли инвесторы и сделали, ну, там, редевелопмент, то есть достроили корпуса. И вот тут очень во многие моменты именно вот это. Ну, она это чувствует, она И молодец. это удалось. Это Ей, вот да, реально- Виктория, привет. Это Здравствуйте. реально интересно, да, получилось. Это вот прям, ну, красиво, современно и, ну, в то же время с отсылом к, вот. На этапе стройки мы тогда обсуждали фундамент. Я помню, у нас были вопросы по весу печи, и мы тогда еще усиливать его. Да, мы взяли частично что-то вы сделали по усилению, я помню, что-то Ну, мы там, да, то есть усиливали. он отдельный от дома фундамент, и фундамент там железобетонный, свайный, а это сделано там совершенно другое, отличное от дома, то есть свайный винтовой фундамент только под Вот печь, да. под это сердце, под сердце. Да, это сердце дома. Хочешь не хочешь, а вот заходишь, и он центральный акцент, как бы все вокруг не красиво бы не выглядело, но тем не менее это вот центральный акцент, он притягивает к себе взгляд. Потом Иногда уже это так рассматриваешь. звучит, что когда тоже ролики другие раньше смотрел, что к сердцу, вот печь. Ну так немножко думал, как будто пошло. А сейчас, когда столкнулись с этим, блин, ну это реально так Это оно и действительно есть. Так и есть, да. Даже когда в спокойном вот однотонном цвете делаешь, и в тон стены вроде как вот, ну, чтобы он там не выделялся, он все равно выделяется. А тут, ну, такой красавчик. Так, и вот возвращаясь, да, у нас были сложности по весу. Мы фундамент усиливали, потом мы еще усиливали. Задача у нас была подача воздуха на печь. Дизайн мы пробовали там, корректировали, что-то там, да, максимально вот эту дверку, она была, ну, поскольку она была печь, дверка маленькая, печь тут расширяли, проект, наши печнички, конечно, тоже мозговую атаку проделали. Но, слава богу, все удалось, все получилось. Также мы потом обсуждали у нас противопожарная стенка, поскольку дом каркасный деревянный, и в то же время ну, надо обеспечить пожарную безопасность, да, противопожарную стенку мы там делали, порядка 120 миллиметров, она интегрирована, и она же закрыта израсами, поэтому ее не видно, но внутри она Абсолютно, есть. да. Вот, и, ну, в плотной, да, чертежи были, мы уже так в процессе работы уже обсуждали, да, на каком этапе, кто, когда. Ну, как раз вот все вроде как получилось. Ну, Мне кажется, ну, перебью, да, что классно получилось все-таки. И тут, не знаю, может быть, себя немножко похвалю, что я хотел давай, не камин. надо стесняться. Заказчица, там, печь, там, хлеб. Ну, мы понимаем, что это возможно, все, вы это сделали, это круто, это классно, это великолепно, и надеюсь, нас позовут на первый каравай, да, из этой печи. Надеюсь очень, но хотелось камин, ну, большая створка, я помню, вот сотрудница, нам тоже большое за терпение, большое спасибо, что мы, а можно еще больше, а можно еще больше. Она говорит, это печь, как бы, ну, вы что, ребят, ну вот, помогли, вот подыскали такое, и классно, с дивана, печь, огонь. То есть затопим потом, посмотрите. Да, несколько Отлично. раз. Тут потому что были обрамления, там чуть-чуть по-другому изначально в проекте было обрамление, украшение. Но за счет дверки изменений несколько раз переделали эскизы, проекты в 3D, и это понятно. И это можно уже там не представлять, как оно будет, и в процессе стройки. Оп, ребята, стоп. Мы Меняем. переделали, да, дверку побольше. Но у нас уже это дистанционно было понятно, как бы, да, прорисовано в 3D, все с размерами. И там еще раз изменили, все, да, в итоге уже зашли, сделали и вышли уже на готовом камине. Быстро, кстати, очень приятно. Мы как, ну, генподрядчики, много с разными подрядчиками работаем, ну, субподрядчиками. То есть очень быстро. Мне очень понравилось. Вы огромные молодцы. Я думал, Спасибо. ну, потому что это сначала как шамотный кирпич, да, там, Да, глина. там шамотный. Что сейчас это будет долго, и да. обычно так оно и, как в моем, ну, часто, очень долго. Объект 120 километров, как бы, от города, от логистика, не всех, долго все. А тут раз, ребята, днем, ночью, леса, свет. Очень. Мы думали, что у нас будет немножко время передохнуть, чтобы там свои вопросы, да, решить с отделкой. Раз тут все, надо дальше, погнали. Ну, то есть,
Ну, да. Очень классно, очень. В принципе, быстро. когда проект есть, все понятно. Да, есть какие-то мелочи, там, неучтенки, там, по материалам, но это реально мелочи, там, которые ребята уже сами отъехали, приобрели. А основные это материалы уже скомпоновали, привезли доставку, организовали, занесли, сложили. Это все-таки И уж начали индивидуальные действовать. вещи. Могло не хватить ни одной плитки. Как-то бывает такое. Бывает, И да. все, и это Бывает. месяц. Бывает так, редко, условно. но стараемся, чтобы был запас. А у вас чтобы все было в супер. процессе, да, у ребят не было приостановки, потому что, опять же, особенность из разцов, а вроде бы казалось бы, да, вот, ну, возьми какую-то плиточку, ну, пропустил ее, потом вставишь, как бы, да. С изразцами это чуть-чуть история не получается за счет того, что у изразцов не идеальная геометрия. Где-то миллиметрик больше, где-то меньше, где-то тут изгиб там, да. Ну, то есть И это вот штучно, да, они да, подбирали? да. Ну, как, чтобы И- не и выбивалось. реально даже вот в процессе кладки ребята выбирают, там, он его на сухую прикладывает, посмотрел, ага, он сюда стыкуется. Он, Его раз, место. Да, да, его Всё. клеем. Быть тут. Клеем подготовил, как бы намазал и уложил, да. Следующий взял, то же самое. Там бывает не подходит, отложи его в сторону, как бы он именно он в другом месте, вот он станет идеалочкой, поэтому не идет он сюда, убери его в сторону, как бы есть другие, да, поэтому стараемся, чтобы был запас, но да, в практика все-таки каминов делаем печей много, и бывает история, когда да, там, ну, либо ребята ошиблись, либо опять же, ну, тут же с лесов работали, где-то там неудобно повернулся, что-то как Фотографии у нас есть, у нас можем вам отправить, если вставят, Ну, у потом нас посмотреть. тоже, Ну, да, тоже ж то есть, не ребята- знаю, мне кажется, что многим это интересно, это очень эффектно, 6 метров тут. Да, они сами Ребята, все-таки. свет, лампы, они смотрят, как это, ну, то есть, очень... Ну и вот с лесов Масштаб. где-то неловко повернулся, где-то что-то, и там, ну, упал изразец, разбился, все, да. Поэтому стараемся, чтобы был запас, но все бывает. Так, и мы сменили локацию специально, чтобы показать, мы вот про изразцы говорили, да, что это вот в русском стиле. И вот специально хотелось обратить внимание, насколько вот эта вот входная группа вот в стиле деревенского дома, и в то же время она граничит с соседними, ну, такими современными, как это называется, вот, Планкен? планкен, да? Да, то есть дерева, много дерева правильного, правильно обработанного, живого, вот такого. То есть есть- это наша прям, Он Тематика. каркасник, деревянный каркасник. ну, я бы так не называл, потому что плохое представление у нас все-таки о каркасе так сложилось исторически у нас. что Ну, начали я просто вот заходить. совсем не знаком с этой технологией, Вообще, поэтому задаю глупые вопросы. Смысл, да, утеплитель, колонны, стойки деревянные. Но единственный нюанс, самый важный, что здесь у нас в каркасе не просто доска, а LVL брус так называемый. То Мгм. есть это промышленный материал, который 15, там, до 13,5 метров делает, поэтому такой огромный пролет вы видели, ни столбов, ничего. То есть в доске в обычной Да. Мгм. этого невозможно. Ну и идеальная геометрия, не гниет, ничего, ту-ту-ту. В принципе, вот такой материал Ну, в опять каркасе. примитивно каркас обшит с внешней стороны, он же примерно этим же материалом изнутри обшит, между ними какие-то слоя утепления. Какие-то, да, самые важные. Ну, их Ну, я упустим. примитивно, да, я примитивно. Не, я шучу, конечно. И вот тоже крышу, Вань, тебе видно крышу? Вообще крыша этот а-ля драночка, но она не мелкими, да, то есть есть досками, а вот тёс, ну, это вот в тёс несколько непосредственно. слоев. Прям, ну, фишки. Вот из этих вот всех мелочей складывается такое вот мнение о объекте. Их Всегда быть на идея высоте. должна быть. Мы подходим к архитектуре, к строительству всегда с точки зрения идея, мысль, архитектура. И вокруг этого развиваем. То есть так всегда исторически было. И вот также, переходя к камину, или возвращаясь от камина. То есть все, идея, везде душа должна... Ну, это что-то наше. ну, самому что-то, нравится. да, Я вижу, вот, ну, мы тут между делом, как бы, да, Вадим ходит везде, там, раз, заглянул, поправил, ага, так тут уточнил, как тут по-другому. так, тут вот заметочку сделал, надо уделить сюда внимание. Ну, прям стройка продолжается, и вот ребята шумят, нам мешают снимать. Ну, прям я желаю вам, чтобы вот Спасибо. успешно закончилось все. Все затеи, все начинания получились, сбылись. И мы оставим ссылочку. Где-то здесь, там или в конце, как это делается, да, у модных блогеров я где-то подсмотрел. Короче, мы оставим ссылочку, обращайтесь к ребятам.
они знают, умеют и хотят и любят работать, ну, самое главное. Потому что, ну, нам было легко. Мы договорились, сели, обсудили чертежи, изменили, поправили и, ну, действовали. Прям, ну, все вот прям Вам, четко. вам спасибо. Да, естественно, поэтому вот компании. спасибо, у нас все получилось, прям, ну, вот класс. И когда вот сдаешь уже готовый результат, вот, ну, у нас чуть короче, как бы, да, движение, вы там, ну, у вас более масштабный на... Это сколько вы год уже строите, да? Больше, 2? 2 года проект должен занять полностью и ландшафт. Ну, еще 5-10, ландшафтный, да, тут участок. Ну, вам терпение. Мы уже так не привыкли. Мы сделали камин, вышли, или печь, вышли. Нас зовут, потом уже вы тут сейчас вот разберетесь тут с ландшафтом. И где-то захотите барбекю. Ну, может, конечно, и в современном стиле будет, а может, наверняка. будет что-то и наоборот, Наверняка. а-ля старинное, типа старорусское. Ну, в общем, как вариант, вернемся уже гораздо позже Наверняка, да. с барбекю-зоной. Так, ну что, с вами были Архи Плюс. И керамика декор. Спасибо. И До новых вам всем встреч. спасибо.